Ми сім'я Наталії Івановна і Микола Борисович. Ми приїхали з Авдіївки, зараз вона окупована, Донецькій області. Там у нас залишився розбитий будинок, в якому не можна проживати. От ми винущені переселенці і тому нуждаємося у всьому. Ми виїхали просто з двома сумками, залишили все. И повертаться нам некуда. Хотя бы тому, что та часть окупована. вина ну, война у нас началась еще в 2014 году. <coughs> но, тем не менее, мы все равно продолжали работать на заводе. Под обстрелами ходили на работу. Завод 12 раз останавливался. Хотя он по всем правилам не должен вообще останавливаться. Но мы все равно продолжали работать под обстрелами. Работали в своем доме, у нас частный дом был. Все было, но оставить пришлось и все. Потому что в 22 году, в феврале месяце, началась полномасштабная война. И обстрелы уже были не такие, как обстреливали артиллерии, там, минометы, а уже пошли ракеты. Пошли ракеты, пошли кабы, авиационные бомбы. Начала авиация бомбить, там находиться уже было невозможно. Наш дом разрушен, можно сказать, полностью. Там остались некоторые стены, Проживать там совершенно невозможно, там нет ничего, никаких условий. Вот Подвал, в котором мы прятались, туда прилетела какая-то и не разорвавшаяся вещь. Так она не разорвана, она до сих пор там и находится. Поэтому мы вынуждены были быстренько собраться, взяли с собой две сумки, больше не могли. потому Документы, что документы то, что смогли схватить, и быстренько. Были эвакуационные автобусы, организованные мэром нашим, и он вывозил нас до Покровска. сюда Вірпінь. Нуждаємося у всьому в принципі і дуже дякуємо благодійній організації час служити за все, що дали нам, за ваші добрі серця, за те, що відкриті до наших проблем. Дуже дякуємо. Дякую.